Экс-президент Грузии Михаил Саакашвили считает, что решение Бензимы и Иванишвили уйти из политики связано с Америкой, в том числе с проигрышными выборами президента Дональда Трампа. Как пишет СМИ, об этом Саакашвили заявил грузинской телекомпании. «Я точно знаю, что Иванишвили пообещал американцам и всем, что если хотите, то временно уеду во Францию или поеду в Америку и буду временно там, потому что все знают, что он финансировал кампанию Трампа через разные группы лоббистов. И теперь из-за этого факта он очень напуган. Также он напуган теми очень тяжелыми цифрами, которые они получали в еженедельных опросах общественного мнения. Он знает, что в Грузии у него земля горит под ногами», — сказал Саакашвили. По его информации, несколько месяцев назад у Иванишвили был американский посол. На встрече, по словам Саакашвили, было выдвинуто условие: Иванишвили должен уйти от политики. Саакашвили подчеркнул, что в тот период Америка установила санкции молдовскому олигарху Походнюку. Поэтому Иванишвили пообещал это американцам, так как часть его активов находится в США, и он опасается, чтобы с ним не поступили как с Походняком, который заморозили актив. Это общение он дал где-то, как я понимаю, в сентябре или в августе, и я точно знаю, что так и было, сказал Саакашвили.